Маш, половина 2500 государства, а им если давать, то половина с половиной, 1250, больше хуй они получат. Но так как у меня 550 рублей в кошельке, куда ты? Оля. Дальше все, мы не разбились, машина цела. Ну я, блядь, удачно, мы не разбились, вот, живы. Ты ж видишь, что творим. Оль, ну мы живы. Пьяный. Радар «Стрелка». Ладно, Аркашенька, поедем в Нора. Устраивайся. Выборы мэра, потом надо москвичам передать эти деньги твои из подвальчика. Ну, классно устроить, конечно. Водитель 10. Записывай номер быстрее, у меня регистратор есть. Красоты! Сейчас тормозного пути не было. Да. Я не поехал. А куда он поедет? Блядь. Отзывы о городе. То, что здесь вечно холодно, чуть ли не белые медведи гуляют по улицам. Тулюй. Все, ударил. ДТП. В троллейбусе.
Камера полосы. 300 метров. Ну, метется, блядь, ёбаный мать. О, придурок. Живой. Да живой. Ай-яй-яй.